Она не ты. Она синтетика, суррогатой подделкой. Я пьяный, обдолбан этим суррогатом. Я распиваю ее на каждом углу. Таскаю за руку по городу. Кормлю ее хрустящими круассанами. Тону с ней в мягких креслах синема, пытаясь ощутить твой чистый, ни на что не похожий, единственный в мире вкус. Она, как всякий суррогат, дает побочки. Я просыпаюсь в лютом похмелье, депрессии, галлюцинации, паники. Я сам не понял, как я скатился до этого. Как заменил свой чистейший наркотик, возносивший меня в небеса прямо к вратам рая, на синтетический дешевый аналог, от которого гниет сердце. Вчера утром заходил мой нарколог. Я накинул кофту, стыдясь своих костлявых плеч, и сварил ему кофе. Он сказал, что я выгляжу плохо. Он сказал, что если это будет продолжаться, мне придется ампутировать сердце, пока я весь совсем не пропал. Он попросил пообещать, что я завяжу. Я закивал его словам, но так и не завязал. Я давно предал и продал свою религию. Жить здесь невыносимо, жить с людьми невыносимо. Я пытаюсь бросить, но город полон кладок, и никогда не знаешь, где. Вот утро. Я потягиваю свой кофе, шуршу не весь откуда взявшейся газетой на французском языке, и вдруг кто-то напротив улыбается мне твоими глазами. Или вот вечер, и я приду домой по вымытым дождем улицам, и вдруг кто-то спрашивает у меня зажигалку и берет ее из моих рук твоими руками, и я снова падаю. И просыпаюсь в лютом похмелье, как оборотень, в ужасе и в крови, потому почти не помню того, что вытворял ночью, а рядом лежит и сонно улыбается очередной, еле дышащий, доживающий последние минуты суррогат, слабый раствор тебя. Я бы бросил все и ушел совсем, но это бесконечная красная нить, бегущая между твоим и моим сердцем телеграфными проводами. И даже за 1000 световых лет, будучи вне пределов, в абсолютной тьме, за точкой невозврата, я почувствую, как на том конце, где-то на планете Земля, на мокром от сентябрьского дождя проводе пружинит птица. Ты смотришь на нее своими водянистыми, аквамариновыми глазами и, подумав о чем-то с минуту, вздохнув, уходишь в дом, лениво стаскивая с садового кресла свой оцаревший после грозы свитер. Я подумала, что это Дима вышел.